Привет, друзья! У меня к вам интересный вопрос. А вы знали, что человек не может чихнуть с закрытыми глазами? Серьезно, попробуйте прямо сейчас. Ваш организм просто не позволит этого сделать. Дело в том, что при чихании давление внутри грудной клетки резко возрастает, и организм автоматически открывает глаза, чтобы защитить их от повреждений. Получается, наш мозг заботится о нас даже в такие моменты. А вы знали об этом? Попробуйте и напишите в комментариях, получилось у вас или нет. Если вам понравился этот факт, ставьте лайк, подписывайтесь и делитесь с друзьями. Пусть они тоже попробуют.